Здравствуйте, в эфире программа «Формулы». Добро пожаловать на весенний автосалон «Женева-2013». стороннему наблюдателю, впервые попавшему на Женевский автосалон, может показаться, что мировой автопром находится сегодня на подъеме. Каждые 15 минут проходят премьеры новых моделей автомобилей, звучит веселая музыка, сверкает огни прожекторов и десятки красивых девушек демонстрируют самые разнообразные автомобили. От скромных городских маловитражек стоимостью 10 тысяч евро до шикарных суперкаров, чья цена превышает бюджеты некоторых африканских стран. Однако профессиональным журналистам и экспертам, имеющим возможность отслеживать развитие мирового автопрома в течение последних 10-15 лет, за всей этой праздничной суетой нетрудно было заметить, что на самом деле многие производители автомобилей, особенно европейские, находятся сегодня в прединфарктном состоянии. Ну а общее развитие мирового автопрома окончательно зашло в тупик, и куда дальше идти никто из производителей машин не знает примеру, есть в последние 12 лет мировой автопром имитировал свое развитие за счет создания экологически чистых машин, то ну, гибридов, электрокаров. Причем пропаганда их была столь мощна, что даже многие авторитетные СМИ писали о закате эры двигателей внутреннего сгорания и наступлении эры электрокаров то на нынешнем Женевском автосалоне гринкаров практически не было, за исключением нескольких гибридов. Ну а розеточные машины были представлены в единичных экземплярах небольшими компаниями, работающими в сфере энергетики кстати, с гибридами тоже оказалось не все в порядке. У многих серийных бензоэлектрических гибридов расход топлива превышает сегодня обычные машины, и вся ценность подобных гибридов заключается только в рекуперации энергии. Поэтому многие компании пытаются сегодня создать гибриды с дизель-электрической установкой. К примеру, такие предсерийные гибриды представили в Женеве в этом году Peugeot и Volvo, а компания Mitsubishi представила свой дизельный гибрид в виде концепта будущего пикапа серии L200. На первый взгляд может показаться, что идея использовать вместо бензинового мотора дизель весьма продуктивна, так как дизель изначально экономичнее бензинового мотора. Однако проблема заключается в том, что дизель и электромотор очень плохо сопрягаются друг с другом по крутящему моменту. Они прекрасно крутят на низких оборотах и очень плохо на высоких. В итоге дизельные гибриды фактически являются по базовым характеристикам обычными дизелями с дорогим и тяжелым довеском в виде электромотора и блока аккумуляторов. Гораздо эффективнее интегрировать электромотор в комбинацию двигателя внутреннего сгорания и коробка передач, как сделали сегодня инженеры немецкой компании Mercedes в дизельном гибриде E-300, о котором мы вам подробно рассказали в прошлой нашей программе. Но в результате дорожных тестов в Испании мы смогли лично убедиться, что даже этот вариант гибрида весьма далек от идеала, так как емкость аккумуляторов хватает только на один динамичный выстрел. Ну а дальше машина резко тупеет, электромотор переходит в режим генератора и дизелю приходится затрачивать силы не только на разгон автомобиля, но еще при этом на заправку аккумулятора. В итоге расход топлива у дизельного гибрида получается даже выше, чем у обычного дизеля такого же объема и мощности. Поэтому неудивительно, что многие производители машин закрыли проекты по созданию гибридов и электрокаров и вернулись к проверенной классике – мощным суперкарам и кроссоверам. Причем возврат классики получился столь буйным, что, учитывая рецессию мирового автопрома, невольно возникла ассоциация с картиной Пир во время чумы. Ведущие производители машин как будто устроили между собой соревнования, кто дороже продаст свой автомобиль. Причем самые низкие цены начинались от 180 тысяч евро. К примеру, британская компания Aston Martin представила в Женеве обновленную модель Aston Martin Rapid S. В отличие от модели 2010 года новый Rapid стал выглядеть более агрессивно и, на мой взгляд, в дизайне машины появилось много общего с эксклюзивным суперкаром Aston Martin 177. К примеру, фальш-радиаторная решетка явно сделана в стиле 177. Капот машины дизайнеры Aston Martin сделали более покатым, что должно снизить риск получить серьезную аварию пешеходами в случае дорожно-транспортного происшествия. Среди навидак необходимо отметить также увеличенный задний спойлер, карбоновый аэродинамический облеск кузова и специальные накладки на зеркалах заднего вида. Как и в прежней модели, задние двери машины сохранили свою уникальную форму, благодаря которой машина смотрится как двухдверное купе, хотя на самом деле имеет четырехдверную конструкцию кузова салон машины остался прежним, за исключением некоторых деталей и слегка измененной фактуры отделочных материалов. А вот двигатель Астана Мартина подвергся серьезной доработке. Благодаря новой выхлопной системе и системе газораспределения мощность мотора возросла до 560 лошадиных сил, а расход топлива при этом снизился до 14 литров на 100 км пути. До 100 км в час Астон Мартин разгоняется за 4,9 секунды, а максимальная скорость машины составляет 306 км в час. Продажа этой модели автомобиля поступит через неделю по цене 180 тысяч евро. Другой британский производитель машин, компании Макларен, не стала размениваться на какие-то там жалкие 180 тысяч евро и оценила свой новый болид с гибридной силовой установкой в 1 миллион евро. Машина оснащена гибридной силовой установкой, состоящей из бензинового двигателя мощностью 737 лошадиных сил и электромотора мощностью 179 лошадиных сил. Блок литий-ионных аккумуляторов расположен в днище машины. Ради снижения веса инженер Макларена пришлось сделать их маленькими, так что на одних аккумуляторах гибридный суперкар способен проехать только 10 километров. Зато в паре с бензиновым мотором машина разгоняется быстрее болида Формулы-1. До 100 км в час за 2,7 секунды, до 200 км в час за 7,5 секунд и до 300 километров в час всего лишь за 17 секунд. Максимальная же скорость машины ограничена электроникой на отметке 350 км в час. Всего будет выпущено 375 экземпляров суперкара McLaren P1 на 124 машины больше, а точнее сказать 499 экземпляров модели F-150 по цене 1 миллион 269 тысяч евро собираются выпустить итальянская компания Ferrari. Как и Макларен, F-150 оснащена гибридной силовой установкой, состоящей из бензинового двигателя объемом 6,3 литра, мощностью 800 лошадиных сил и электромотора мощностью 120 кВт. До 100 км в час машина разгоняется за 3 секунды, а ее максимальная скорость составляет 347 км в час. Кузов суперкара сделан из новейших композитных материалов, что позволило снизить вес до 70 кг. Общая же конструкция машины очень близка к болидам Формулы 1. К примеру, сиденье водителя делается индивидуально и строго фиксируется на оптимальном расстоянии от органов управления. Причем посадка водителя только прямая, а ноги слегка приподняты, как на болидах Формулы 1. Несмотря на высокую цену, компания Ferrari уже получила почти тысячу предварительных заявок на покупку суперкара F-150. Ну то есть на каждый автомобиль приходится сегодня уже два покупателя, и как будут решать эту проблему в компании Ferrari, сказать весьма сложно. У шведской компании Кёнигсер такой проблемы нет. По специальному заказу толстосумы то ли из Индии, то ли из Гонконга, инженеры и дизайнеры Кёнигсера изготовили эксклюзивный вариант суперкара Кёнигсер от Джера Эстхундра, что переводится со шведского как соты, ну то есть это юбилейный соты суперкар, построенный шведами. Внешне от обычного суперкара Соты отвечается золотым покрытием некоторых элементов кузова, включая и название машины, ну а также позолоченным задним спойлером, пружинами подвески и даже позолоченной выхлопной системой. Салон машины также отделан золотыми деталями и алькантар. Идея озолотить суперкар принадлежала заказчику машины и за этот эксклюзив он выложил 1 миллион 600 тысяч евро но, пожалуй, самый дорогой автомобиль привезла в этом году в Женеву итальянская компания Lamborghini. Новый суперкар Lamborghini Венена, получивший имя в честь быка Винена, который поднял на рога ни одного Терадора, включая даже легендарного Хосе Санчеса Родригеса, стоит 3 миллиона евро. Машина оснащена атмосферным 12-цилиндровым мотором, объемом 6,5 литра, мощностью 750 лошадиных сил. До 100 км в час машина разгоняется за 2,8 секунды, а максимальная скорость ее составляет 350 5 километров в час. Всего будет выпущено три автомобиля Венера, и все три, несмотря на заоблачную цену, в 3 миллиона евро уже проданы». Немецкая компания Porsche представила в Женеве новую версию модели 911 с буквенным индексом GT3. От обычной 911 GT3 отличается новым аэродинамичным обрезом кузова, черными литыми дисками, а также массивным задним антикрылом. Согласно инсайдеровским источникам информации в компании Porsche, работа над версией GT3 велась инженерами компании Porsche более 12 месяцев. Столь громадный срок связан с тем, что немецкие инженеры пытались снизить вес машины за счет изготовления некоторых элементов конструкции из более легких и прочных материалов. Кроме того, в ходе работы они отказались 911 от целого ряда второстепенных систем. В итоге массу GT3 удалось снизить на 80 кг и фактически гражданскую 911 превратили в спорткар, на котором можно ездить только по треку. На машине установлен двигатель объемом 3,8 литра мощностью 475 лошадиных сил. До 100 км в час GT3 разгоняется за 3,3 секунды, а максимальная скорость машин достигает 300 км /ч. в час. Продажа новой версии 911 GT3 поступит в конце этого года, так как инженерам Porsche необходимо провести дополнительные тесты на автодроме. Вторым по доходности сегмента машин для автомобильной компании является сегодня кроссовер. Согласно нашей информации, себестоимость кроссовера ничем не отличается от обычных машин. А за счет высокого спроса автомобильные компании имеют возможность повышать цены кроссоверов как минимум на 35-40%. Поэтому неудивительно, что все производители машин бросились выпускать свои варианты кроссовера. К примеру, компания Peugeot, стремительно летящая финансовую пропасть, решила остановить свой смертельный полет за счет выпуска компактных кроссоверов. На автословом шиневе французы представили новый кроссовер Peugeot 2008, созданный на удлиненной платформе HHB. Пежо 200 208 Ну в принципе, машина смотрится неплохо, но не следует ожидать от нее выдающихся ездовых характеристик. К примеру, дорожный просвет Peugeot составляет всего лишь 16 сантиметров, так что даже по разбитым сельским дорогам с глубокой колеей на этой машине лучше не едет, не говоря уже о среднем уровне бездорожья. Кроме того, машина будет выпускаться только с передним приводом. И хотя инженеры PSO оснастили 2008 специальной системой Grip контрол с режимами работы стандарт, снег, грязь и песок, но данная система вряд ли поможет в борьбе с бездорожьем. Гамма моторов кроссовера Peugeot 2008 достаточно скромны и будет состоять из маловитра бензинов бензиновых и дизельных моторов мощностью от 68 до 130 лошадиных сил. Ну а производить новый кроссовер Peugeot будут во Франции, Бразилии и Китае. Другая французская компания Renault представила в Женеве новый кроссовер Renault Captur. Машина создана на платформе модели Крио нового поколения. Длина Каптура составляет 4 метра 12 сантиметров, что на 134 мм больше, чем у Крио, но на 15 мм меньше, чем у Ниссановского Жуке. Хотел бы напомнить вам, что в качестве концепта машина дебютировала еще в 2011 году и почти два года понадобилось французским инженерным дизайнерам, чтобы довести машину до серийного производства. Хотя есть судя по характеру общей конструкции, ничего сложного в машине-то и нет. Подвеска машины стандартная, спереди макросен, а сзади торсионный балка. Двигатели малолитражные, 900 кубиков, 90 лошадиных сил и 1200 кубиков, 120 лошадиных сил, ну а также турбодизель, 90 лошадиных сил. С точки зрения внешнего дизайна, новый Renault Captur Смотрится неплохо и наверняка понравится молодым покупателю. Кроме того, машина будет оснащена самыми современными системами электронных помощников, включая бесключевой доступ, помощь при старте в горку, парктроники и прочие электронные навороты. Немцы решили привлечь покупателей к своим кроссоверам за счет высокой мощности мотора. К примеру, компания Audi привезла в Шеневу самый быстрый свой кроссовер Audi AS Q3 с 2,5-литровым турбированным мотором мощностью 306 лошадиных сил. До 100 км в час машина разгоняется за 5,5 секунд, а максимальная скорость Q3 составляет 250 км в час. При этом, как заявляют инженеры Audi, средний расход топлива составляет 8,8 литра на 100 км пути. В отличие от стандартной модели, у версии AS слегка Конструкция подвески и на 25 мм занижен клиринг. Продажа самой горячей версии кроссовера Q-3 поступит во второй половине текущего года. По предварительной информации, цена ОАЭС будет на 13 тысяч евро дороже Q3 в базовом исполнении. В отличие от немцев, корейцы сделали ставку кроссовера не на спортивность, а на вместимость их кроссовер Santa Fe получил дополнительную приставку Grand и дополнительный третий ряд сидений. Таким образом, из пятиместного Santa Fe превратился в семиместный кроссовер. Чтобы уместить третий ряд сидений, инженерам Hyundai пришлось увеличить колесную базу машины на 100 мм, что позволило удлинить кузов кроссовера на 216 мм. Как и обычная версия, новый Grand Santa Fe будет оснащаться бензиновым мотором мощностью 290 лошадиных сил шестиступенчатым автоматом. Базовая версия машины будет оснащаться моноприводом, а в качестве опции Santa Fe можно будет приобрести системой полного привод. Для европейцев Гранд Санта-Фе будет доступен также и с турбодизелем объемом 2,2 литра мощностью 197 лошадиных сил. Не отстают от азиатов европейцев и американские производители внедорожников. Компания Jeep представила европейцам обновленный вариант внедорожника Jeep Grand Cherokee. Хотел бы напомнить вам, что последнее поколение Grand Cherokee было выпущено 3 года назад. Но срок, в общем-то, небольшой, но высокая конкуренция среди внедорожников заставляет сегодня производитель машин каждый год носить дополнительные изменения в свои кроссоверы и внедорожники. Поэтому неудивительно, что и руководители компании Jeep решили обновить Grand Cherokee. Внешне Grand 2013 модельного года смотрится удивительно свежо и привлекательно, хотя дизайнеры джипа подвергли изменениям минимум элементов кузова. К примеру, во фронтальной части машины появились только новая фальш радиаторная решетка, новый передний бампер с противотуманками, новые фары и новый нижний воздухозаборник. Кормовая же часть джипа все осталась по-прежнему, за исключением задних фонарей со светодиодными полосками. В салоне машины изменений гораздо больше. Новый руль, новая приборная панель и новая мультимедийная система плюс новый отделочный материал. Но действительно серьезные изменения произошли в гранде 2013 модельного года в области инженерии. Машина получила новую восьмискоростную коробку передач под руевыми лепестками, а специально для европейского рынка машина будет выпускаться с новым турбодизелем объемом 3 литра мощностью 237 лошадиных сил с крутящим моментом 549 ньютон-метров. С новым турбодизелем до 100 км в час гран Cherokee разгоняется за 7,9 секунды, ну а для тех любителей скорости, которым эта динамика разгон покажется маловатой, инженеры джипа создали специальную модификацию с бензиновым мотором объемом 6,4 литра мощностью 470 лошадиных сил, который до сотни разгоняет гран как суперка менее 5 секунд.